Я да вообще в шоке. Так. У меня значительно, значительно у меня улучшилась кожа. Была прям. У, у меня, знаете, как была сухая. У меня руки были очень сухие. Вот еще когда горячая, холодная вода uh -huh. зимой. Uh -huh. Я просыпался утром и знаете, вот кожа была просто вот. У нас же есть увлажняющий крем. Uh -huh. Намазываешь, он как водичка заходил. Uh -huh. Спасал только прополис. Uh -huh. uh, я начала пить коллаген, потому что у нас же, как всегда, появился и не успел. Uh -huh. И я уже на четвертый день. Uh -huh. ну, я такая я думаю попью месяц, как бы увижу uh -huh. результат, когда uh -huh. я уже пила четвертый день. Я утром встала, намазала, получается, прополис был в машине, uh -huh. намазала увлажняющий крем и поехала на семинар. Думаю, на семинаре намажу. Uh -huh. И раз такое что-то, блин, я же прополис не намазала. За, за лицо, а лицо такое бархатное, я просто офигела, 4 да? дня коллаген, 4 супер. дня, ну как бы я себе давала больше времени, да, на четвертый да, да, день да. уже почувствовала, супер да. класс, спасибо, они у меня были фиолетово-бордовые, вот так вот как перчатки, я завжди казала, я вроде выглядаю типа на наслеве, але руки вот так самое, родилась, аналогично. вот так отрубать и собакам выкинуть, ну настолько страшненькие. А, я зажду вот так вот, выкрывалась. Сейчас я такая, боже, мягенький, все просто заход. Я такая, вау, Ты понимаешь, да? Точно, да. да Вон, и просто были крокодилище, поняла? Прямо я крокодил. У вас тоже так? Да, у меня и лицо прям, ну так вот, как только умойся, меня прям стягивало, щипело. Любой крем, самые дорогие, да. с какими аптечные серии, там какие только. Умываюсь, крем наношу, щипит, горит. Да. Сейчас умылась нашим мылком, жидким, неважно, что да. есть. Главное, да. чтобы наша крем на намазала. Просто вот как именно попка младенца. говорят, Класс. меня же муж потрогал после c 9 Мужик да. Муж, же, говорит, что с твоей кожи, когда она изменилась? Я говорю, может, ты меня давно не трогал? Нет, помню, я твою кожу помню. Что с тобой стало? Так все удивляются. У тебя вроде бы четверо детей. Говорят, ты должна... Четверо Четверо. Ты говоришь, ты должна стареть. Говорит, ты хуже обратный процесс идет. Молодец. сколько вам лет? Супер. Блин, молодец, вау. Четыре ребенка, представляете? Четыре года нашей продукции, четыре результатов просто можно, не знаю, конференцию собрать. Да. Вот с утра до вечера я могу рассказать. Класс. а какие еще результаты у вас? У меня вообще была вегетососудистая титания mm -hmm. с детства, у меня были головные боли. Mm -hmm. а, в 2016 году у меня была спонтанная САК, это кровоизлияние головного мозга. Oh, wow. да, и были такие очень сильные, я сидела на обеспаливающих, на противовоспалительных, mm -hmm. на транквилизаторах. Невропатологи говорили, просто терпи, погода, mm -hmm. природа, стресс, у тебя да. Естественно большое количество медикаментов, желудок, кишечник, сел, просто желтую баночку начинает пить ради того, чтобы восстановить ЖКТ. Когда уже начала ЖКТ восстанавливать, я думаю, дай попробую, у меня с детства грыжа под грузидиском. И каждые полгода лечение, серьезное медикаментозное лечение принимала. Пропила нашу схему, четвертый год ремиссии, ни одного противовоспалительного, ни один укол. В нашей схеме. каждый Супер. Подкуда? регулярно. Угу, И перед угу. весом, чтобы дорогу двое суток да. выдержать. Да, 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 схема. да. Я сначала, вот первый раз я просто фридом попила, угу. кальций, омегу, ну, с натурин, угу. там такое. Как бы мне сразу, это вот 4 года назад, я увидела прям результаты. Я просто вот это каждые полгода пила. И во время беременности пила, uh -huh. и вообще я не чувствовала с нагрузкой, ну, да, боли не было. А в этом году я уже подключила Мув и Актив Гиалурон, а так как пошли uh -huh. у меня ВЭСы. Uh -huh. Я раньше ездила на ВЭС у меня там, то я беременная, то кормящая. Вот, э, в марте у меня был первый ВЭС, uh -huh. вот, да, я приехала ассистентом, а на Кипре я уже поехала менеджером. Класс! Uh -huh. И uh -huh. я начала, uh -huh. да, вот... Спасибо. Получается, ассистента, я когда приехала, я такая в дороге двое суток почувствовала, что такое спина вспомнила. Я думаю, на Кипр уже поеду подготовлена. Я начала за дня пить му. Поехали двое суток туда, двое суток обратно, приехала и сколько будет. Можно было дальше бежать. Тоже результат. Ну, вот ушли головные боли вообще полностью благодаря вот продукту Арчи, Омега и Пельца. Да. До речі. І все, никакої... У мене, до речі, такі мігрені були, що я, мені, якщо б сказали хтось там, ну молода дівчина, якщо б мені сказала, слухай, у мене так болить голова, що я не можу спати, мені хочеться прямо ригати. перебрихати. Я б не повірила, що взагалі бувають такі головні болі, mm -hmm. але після родів. Вони у меня были, ну типа раз в месяц у меня завжди была такая мигрень. Uh -huh. Я вот уже 4 месяца, у меня еще ни разу не болела голова. Даже после нашей лечебницы. Да. Да что, а что, да вот все, что... Да. Я пью все. Все, что у меня есть, я все пью. Ну, еще до второго 100% это омега, да? Омега, аржи, мигрени, да. Омега, аржи, да. два топовых продукта для сосудов, для головной боли, боли. То же самое, у сестры была мигрень обезболивающаяся. А Сидела в кабинете, все накрывала так, 对。<Go. S 2> 300. Я ще знаєте, що хочу перевірити? У мене завжди була велика проблема. У мене не можуть взяти кров, у мене нема вени, а якщо ага. навіть брали, ви зрозуміли, вона мені завжди дзвонила з ЕТО і казали, що вона звернулася. Кров, mm -hmm. ви поняли, там, і у мене от такі сім'яки, коротше, mm -hmm. просто завжди. Мене так накалували, я просто береміна взагалі не знала, як залати ті аналізи. Mm -hmm. Мені дуже цікаво, от, зараз 4 місяці, коли мені прийдеться там якийсь аналіз зробити, чи, ну, чи воно буде нормально. Da,